Приветствую вас на канале Хельга White «Живем в Словении». Сегодня я решила рассказать вам о 10 минусах жизни в Словении. Думаю, что мой ролик будет особенно интересен тем людям, которые планируют свой переезд в эту прекрасную страну. Итак, начнем. Первый пункт. Первым пунктом хочу отметить, что Словения – это маленькая страна. В ней живет всего лишь 2 миллиона человек. И крайне сложно развивать свой бизнес, рассчитанный только на Словению. Местные жители в большинстве своем выберут компании, которые им давно известны и которые давно работают внутри Словении. Если вы иностранец, то при переезде учитывайте этот факт. Лучше бы было, чтобы ваш бизнес работал не только на Словению, например, а и на всю Европу. Вторым пунктом идет высокая стоимость на недвижимость. Сейчас уже никого не удивишь стоимостью за квадратный метр 5000 евро. И несмотря на такую высокую стоимость, спрос превышает предложение. Так как земель в Словении ограниченное количество под жилую застройку, а, например, в жилой квартал с невысокими домами нельзя вписать высотку. Все новые дома должны соответствовать облику района. Третий пункт – это высокая стоимость аренды. В Любляне однокомнатные квартиры начинаются от 500 евро в месяц. И к этому еще вы будете оплачивать коммунальные услуги. Коммунальные услуги в Европе тоже высоки. За однокомнатную квартиру примерно 200 евро в месяц. И несмотря на такую высокую стоимость, снять жилье крайне сложно. Местные жители предпочитают сдавать местным. Сложно найти иностранцу, да еще, например, с детьми или с домашними животными, подходящее жилье. И поэтому получается, что иностранцы снимают по остаточному принципу. Например, когда мы первый раз сюда приехали, и мы сняли свое первое жилье, то мы сняли трехкомнатную квартиру за 700 евро. И плюс мы еще оплачивали коммунальные услуги. У нас был достаточно не новый дом и без лифта. Мы поднимались на 4-й этаж постоянно пешком. Это крайне неудобно, потому что маленькие дети, сумки, пакеты постоянно из магазина постоянно приходилось поднимать на 4-й этаж. Но так как выбор невелик и цена была очень даже приемлема на тот момент, сейчас уже такая квартира поднялась в цене, и мы решили там остаться. Квартира у нас была со старым ремонтом, наши бывшие хозяева были пожилые люди 80 лет, и можете себе представить, какая там была мебель. То есть мы оставили свою новую красивую квартиру в Санкт-Петербурге, которую сдали, тоже там она примерно была по масштабам примерно одинаковая, такая же, как Словения, но мы ее сдали, например, примерно вам сейчас так говорю, мы ее сдали за 400 евро с новой мебелью, с новым ремонтом, со всей абсолютно бытовой техникой. Мы ее в Санкт-Петербурге сдали за 400, а в Словении сняли старую квартиру за 700 евро. И в ней не было никакой супер новой, хорошей, естественно, техники. Там только была стиральная машина и очень-очень старая, разваливающаяся посудомоечная машина Bosch. Но выбирать не пришлось, потому что мы заплатили за 2 месяца хозяевам за первый и за последний месяц залога. Плюс мы еще заплатили за месяц агентству недвижимости. И так как район был очень хорошим, под окном была школа, детский сад, до самого-самого центра города Любляны пешком идти 15 минут, мы решили там остаться.
и прожили в той квартире примерно 3,5 года, пока не удалось купить свое собственное жилье. Четвертый минус – это невозможность купить иностранцу из стран бывшего СССР квартиру как физическое лицо. То есть, если вы планируете покупать себе квартиру в Словении или офис в Словении, то вам нужно знать, что недвижимость вы сможете купить только как юридическое лицо. Например, на уже открытую компанию в Словении, или вам придется открыть компанию в Словении, чтобы купить недвижимость. И это сопряжено с дополнительными финансовыми расходами, а также с дополнительными сложностями в дальнейшем. Например, когда вы уже будете гражданином и захотите эту недвижимость переоформить на себя как на физическое лицо. Обязательно учитывайте этот факт при переезде. Пятый пункт. Все решается очень медленно. Вы будете месяцами ждать решения по продлению вашей карточки ВНЖ. И если вы захотите получить какую-то дополнительную информацию, например, спросить, почему так медленно, все ли в порядке, как идут дела с моим продлением, то хочу вас расстроить, получить какую-либо информацию будет крайне сложно. По телефону сейчас не дают никаких ответов. Вы будете писать электронные письма, которые также останутся без ответа. И, например, ваша уже действующая карточка подошла к концу, а новую вы еще не получили. И в это переходное время вы не сможете выехать за пределы Словении и пользоваться своим личным автомобилем, так как регистрация на автомобиль заканчивается вместе в одно и то же время с действием вашей карточки. И это крайне неудобно для тех людей, например, которые часто совершают какие-то деловые поездки за пределы Словении. И это также неудобно, например, если ваш ребенок должен был поехать в лагерь в это время со сверстниками, а он из-за того, что у него нету карточки, вынужден остаться. Или, например, вы планировали отпуск, но уже прошло 6 месяцев, а вашей карточки нет, и вы никуда не можете выехать за границу. Но, к сожалению, насколько я слышала, так не только в Словении, в других странах Европы тоже большая бюрократия. Шестой пункт. Сложно найти мастеров. Если вам предстоит какой-либо ремонт, и вам нужно, например, покрасить стены, поменять пол, сделать теплый пол в ванной, то крайне сложно найти таких мастеров, потому что запись минимум за 2 месяца. Несмотря даже на высокие цены, вам еще не придут на следующий день и ничего не сделают. То есть вы еще будете ждать 2 месяца, чтобы вам покрасили стены, еще месяц будете ждать, чтобы вам поменяли пол, еще 3 месяца будете ждать, чтобы вам поменяли плитку. И поэтому многое приходится учиться делать самому. Будьте к этому готовы. 7-м пунктом я решила затронуть немного тему медицины в Словении. Несмотря на то, что я считаю, что словенская медицина просто в разы лучше и качественнее российской, но все-таки здесь есть тоже некоторые нюансы. Здесь очень бывают длинными очереди к определенным специалистам. Например, некоторые мои знакомые не могут записать своих детей, то есть записать-то они могут, но попасть не могут к таким специалистам, как, например, к ортодонту. Просто годами можно ждать своей очереди, чтобы, например, ребенку поставить брекет-систему. А, к сожалению, с 18 лет эти услуги становятся платными. А вообще тема медицины крайне интересная и важная. И медицине я постараюсь посвятить отдельное видео в дальнейшем. 8-м пунктом
идут неработающие по праздникам и воскресеньям магазины. Несмотря на то, что мы уже привыкли и понимаем, что человек не может работать в ущерб своему здоровью и семье, но все-таки иногда я сожалею, что в воскресенье или в какой-нибудь праздник не могу отправиться за покупками в магазин. 9 пунктом идут клещи. В Словении невообразимое количество клещей. Невозможно от них укрыться нигде. Это не зависит от того, пошли ли вы в лес, или в парк, или на озеро, или просто по городу гуляете. Вы не можете быть застрахованными от встречи с ними. Моего ребенка уже 2 раза кусал клещ, причем в городе на детской площадке. И в Словении клещей не тестируют, так как в России. В России, например, если тебя укусил клещ, ты вытаскиваешь этого клеща, несешь его в больницу, там его проверяют, здоровый ли клещ или не являлся ли он каким-то переносчиком заболеваний. В Словении такого нет. Вы должны сами вытащить этого клеща и просто наблюдать за местом укуса. У нашей семьи есть все необходимые прививки от клещевого энцефалита, но, к сожалению, еще не придумали прививок от такой коварной болезни, как болезнь Лайма. То есть, если вы переезжаете в Словению, будьте готовыми к такой неожиданной неприятной встрече. 10 пунктом хочу затронуть индустрию красоты. Здесь вы не найдете такое количество салонов красоты, как, например, в России или Украине. Видимо, так сложилось исторически, что европейским женщинам не нужно стараться особенно, чтобы понравиться мужчинам. Им не нужно для этого делать какие-то невообразимые рисунки на ногтях, наращивать ресницы, татуировать себе брови. Во всем в этом у них просто нет необходимости. Количество мужчин превышает здесь количество женщин. И наоборот, мужчинам нужно держать себя в тонусе, чтобы завоевать сердце понравившейся девушки. Так как нету, соответственно, высокого спроса, поэтому отсюда вытекает, что нету высокого предложения. Многие наши мигранты открывают свои салоны красоты, хотят это все продвигать здесь, но, к сожалению, зачастую не находят отклика у местных, а на одних мигрантах бизнес не построишь. Если вам было интересно, то, пожалуйста, ставьте пальчик вверх, подписывайтесь на канал, комментируйте, если у вас есть какие-то вопросы, а может быть вы с чем-то не согласны, а может быть вы хотите что-нибудь еще дополнить. Буду с интересом читать ваши комментарии и до новых встреч!